Купили вот такой камин в фикс-прайсе. Он очень крутой. Мы сейчас его покажем логопеду, да. Скажем, что камин причина нашего опоздания сегодня. Он очень натурально вот так вот горит, как будто бы, да. Так, Кирюх, тут не урони, это уже начинается. 6-й этаж. Так, ты не размахивай сейчас, аккуратненько. Ну-ка покажи, как он в темноте. О, как красиво он горит. Красота. Господи, я уже думаю, домовенок. Мы уже к зиме готовимся.